Ребята, всем привет! На обзоре Т4, и тема такая, что у них болячка скрипит вот эта шаровая. Такой непонятный звук, непонятно откуда начинается. Скрип идет вот из этой шаровой. Она у меня новая, верхняя, и нижняя и верхняя все новые, но заскрипела. И все тоже начинаешь лазать, откуда чего, непонятно, но тоже ролики смотрел, скрипит у всех она и одна болячка. И значит, ребят, кто сюда вставляет шприц с иголкой, накачивает в пыльник масло, вот, но лучший вариант это засверлиться здесь и нарезать резьбу и поставить тавотницу, прошприцовать, и все будет ништяк. Нарезал резьбу с помощью вот такой вот держалки, либо вот такой. Так что все, ребят, у кого появится скрип, делайте так.